Доброго вечора в ефірі каналу Кіровоград. Програма тема дня. Сьогодні гість нашої студії, військовослужбовець, журналіст, тижневика Україна, центр Олексій Гора. Доброго вечора, пане Олексія. Ви приїхали з військової частини, яка бере участь у бойових діях в зоні. Ато розкажіть, будь ласка, нашим телеглядач телеглядачам, на схід ви пішли добровольцем? Чи були мобілізовані? Ну, и давно Я буду отвечать по-русски, потому что звучай, для меня звучай. будь какой мову я могу разговаривать, а вы просто дуже часто про це особо вот там на Заходе, говорят, что вот нам русский язык запрещают. Поэтому не запрещают. Поэтому вот скажу так, у нас понятия в законодательстве доброволец нету, поэтому сейчас получилось, что я как бы добровольно мобилизован. Я в марте прошлого года пошел в военкомат, обновил свои данные и в августе получил повестку по вооруженной силы Украины. В данный момент я прохожу службу в Збройных силах Украины. Где сам? В э -э месте Запорожье квартируется наша частина. То есть мы живем в Запорожье, из Запорожья выезжаем в зону АТО, после зоны АТО возвращаемся в Запорожье. Из Запорожья едем в Кировоград. Часть у нас Кировоградская почти. У нас из 170 человек 152 жители Кировоградской области. Вот, поэтому все всех знают, и все, все всем довольны, и все вместе служим. На щастя, Запоріжжя це не зона, то але це місто, яке дуже близько до ну при з Кіровоградом, близько до антитерористичної операції. Зони наскільки неспокійною або спокійною ситуація є в цьому місті? Ну, в принципе, спокойно. Ситуацию раскачивать пытаются или пытались раньше, ничего не получилось. И в Запорожье сейчас даже местные жители э, отмечают, что кардинально изменилось отношение. Если раньше, где-то вот год назад, полтора-два года назад э, сторонников и противников украинского вообще было 50 на 50%, то сейчас значительно больше сторонников украинского. Я не говорю о том, что нет противников, но их стало больше, и местные оценивают где-то в процентном отношении, условно 70 на тридцать. Поэтому Запорожье э, боится в первую очередь стать прифронтовым городом. И благодаря этому Запорожье нам очень сильно помогает, и Запорожье, в принципе, становится вторым городом для меня в последнее время. Чего сегодня потребует украинская армия? Вашу думку. Mm. Ну, если вот брать по максимуму, у нас есть все необходимое. Мы выполняем задачи, которые перед нами ставит штаб, задачи, которые перед нами ставит эта война. И очень много помогают. Ну, знаете, вот есть все необходимое, а хочется еще чего-то вкусненького того же. Волонтеры очень много помогают. Запорожские волонтеры помогают какими-то домашними блюдами, борщами, супами. Вот как Я знаю, здесь в Кировограде тоже это делается, и в Запорожье это, это везде делается. Это по всей Украине. Это все, да, это по всей Украине, это все действительно помогает. И, наверное, является самым важным, что мы сейчас получаем и имеем. Вот, Запорож... А еще до державы. Государство должно обеспечивать всем необходимым: оружие, еда, одежда. Ну, с одеждой не всегда, но моему то что маему. Вот. Государство нам дает воевать возможность, даже не возможность, а скажем обеспечивает все необходимое для войны. Это поднимает боевой дух наших войсков? Да, его поднимать особо не надо. Потому что люди, которые там находятся, они осознанно знают, что, ради чего они туда пошли, и ради, чего им, ради чего мы там находимся. И что мы там делаем, мы понимаем, это все прекрасно. Поднимает дух, может быть, вот как раз эта волонтерская помощь. Потому что видишь, что люди не безразличны, что люди тебе помогают и хочется ответить тем же. Относись к людям так, как хочешь, чтобы они относились к тебе и плати им тем же, чем они платят тебе. Я вот сейчас сюда приехал, в Кировоград, в принципе, с одной целью. Нам необходимо новое оборудование. То, которое есть, ну, скажем, так, армию не любили 23 года независимости, вот и потихоньку уничтожали. Вот у нас сейчас стал потреб... Чего самое потребует? потребность беспилотного самолета. Беспилотный летательный аппарат. Запрошцы волонтеры собрали на него деньги, собрали много денег. Я скажу, это аппарат со специальными возможностями стоит он очень приличную сумму более 10 тысяч евро. Вот. Но Запорожье, конечно, тоже ж не бездонные люди давно помогают и много помогают. Поэтому я сейчас в Кировограде. Вот я буквально два дня прошелся по кировоградским предпринимателям, руководству города, области, вот. областная государственная администрация, глава администрации лично передал деньги в размере 10 тысяч гривен на приобретение этого беспилотника. Это приятно. Предприниматель Людмила Владимировна Шубина. Как, ту, как только появилась даже в интернете информация о том, что, о чем я прошу, тут же позвонила и сказала, Леша, называй, куда перечислять деньги. То есть еще не вся сумма накопочена? Не, нет, вы понимаете, тут вопрос вот стоял. Я приехал, у меня была информация о том, что необходимо 50 тысяч гривен. Вот стояла эта сумма. Вот сейчас я связался с командованием части, говорят, Запорожцы тоже продолжают помогать, уже меньшая сумма стала. То есть я не могу сказать, какая сумма должна быть окончательно, по той простой причине, что сам беспилотник, он не просто так. Вот Запорожцы, например, к нему же еще приобрели Митсубиси поджира. Чтобы его можно было на чем доставить, чтобы можно было ехать и экипажу беспилотника, охране, вот. вот помощь. Ее заправлять надо, она, она не стоит на балансе нигде. Как-то будем решать, как-то будем выходить, но это вопросы командования части, а не мои. Вот вот такое отношение людей, в принципе, и поднимает наш боевой дух. Вы есть журналистом. Че вы ходите у вас и взагали залишается час на то, чтобы поеднаты журналистскую справу с войсковую? Ну, в большинстве случаев нет. Иногда во время ротации, во время отдыха я публикую в Украине центр, продолжаю рассказывать о службе, ну, по крайней мере, то, что можно рассказать. Вот, Какие-то заметки, интересные вещи, моменты, в которых принимал участие, чему был свидетелем. Когда, когда есть возможность, когда есть свободное время. Свободного времени, там, поверьте, достаточно трудно найти. Как вы оцениваете засобы массовой информации на тех территориях, которые оккупованы? Ну, это вот как журналист мне как раз очень интересовал вопрос этот сам. Получилось, что находясь недалеко от Донецка, нашли рабочий, старенький советский телевизор, по-моему, Шелялис. И посмотрели, там единственный канал, который можно было видеть, это, как мы его назвали, Сепар ТВ. Так вот, оказалось воздействие этого телевидения на наших ребят, которые вместе уже давно, вот с августа месяца, которые друг друга знают, которые друг друга с полуслова поднимают, мы начали ссориться мы начали друг с другом ссориться, пока не перестали смотреть это телевидение. Воздействие на психику, на подсознание оказывается таким колоссальным. Это сложный вопрос, который профессионально нужно изучать. Я уже не говорю о там, российском телевидении, но, я так понимаю, они работают в паре. И это воздействие есть. Пане Олексію, на жаль, час нашої програми вже вичерпується. Ми маємо щоб завершувати його. Я вам дуже вдячний особисто від себе вам і всім тим хлопцям, які зараз на передовій захищають нашу країну. Я думаю, що до моїх побажань і до моїх слів вдячності до участі всі наші телеглядачі. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми в програмі тема дня спілкувалися з військовослужбовцем, журналістом, тож Україна, центр Олексієм Горою. Такою була тема дня. Дякую, що у нас дивитесь. до зустрічі. До побачення.